Банная печка из серии Добрыня. Печка с закрытой каменкой, под оплатку кирпичом. Данная модель сделана с топкой из предбанника, оснащена камин-конвектором для обогрева комнаты отдыха, панорамной топочной дверцей с закаленным стеклом. Камин-конвектор еще служит опорой для кирпичной кладки, для кирпичного портала при установке печи из предбанника. Бак для горячей воды уже находится в парильном моечном отделении. Бак располагается на печи, греется от корпуса печи. Данный бак на 100 литров. Снабжен крышкой для залива воды и резьбой 3/4 для навинчивания крана. Печка имеет две каменки. Одна верхняя, это открытого типа, как бы второстепенная каменка. Верхняя часть отводится для засыпки камней. Вот эти горловины, это для подачи воды в нижнюю зону закрытой каменки. Выносная часть под облицовку кирпичом. Это часть, дверочка в закрытой каменке. Вот заглянем внутрь. Закрытая каменка представляет собой вваренную в корпус трубу 377 диаметра. Сюда засыпаются камни. Снизу из боков эта емкость греется огнем. Камни прогреваются до 400-450 градусов. Вверху этой каменки есть желоб, ливневка, разбрызгиватель. В него сверху попадает вода с верхней части печи. Разбрызгивается по всей каменке, по всем камням. И получаем пар с тех камней, докуда не прокинули ковшом. Закроем дверочку. Идем далее. Верхняя часть, верхняя дверочка маленькая, это ревизионное окошко для очистки дымоходов. Вот все, там можно прочистить, открыв эту дверцу. Можно либо просто рукой залезть, либо каким-то шомполом, кочергой. Все это там как-то прочистить, смахнуть сажу. Наш фирменный лев со стороны парилки присутствует. Дымоходная часть площадкой под кирпичную разделку. Шибер задвижка. Корпус печи разборный для удобства транспортировки. Состоит из двух частей. Первая часть это подтопок. Нижняя часть. На него устанавливается сверху вот эта башня. Это закрытая каменка. Устанавливается. Здесь сверху заливается температуростойким герметиком. Печка окрашена термостойкой эмалью. Корпус печи выполнен из стали толщиной 10 мм. Очень надежная, очень добротная печь. Заточенная под русскую баню. Кирпичной облицовки. Дает превосходный клим из парилки. Камни дают отличный пар, потому что прогреваются до очень высокой температуры. А кирпичная облицовка вокруг этой печи, она не дает парилке перегреваться. К тому же сама кирпичная облицовка служит отличным теплоаккумулятором благодаря своей массе. Снижает инфракрасное излучение от печи, от раскаленных стенок металлической печи. В общем, рекомендую. Всем большое спасибо за внимание. Будем рады видеть вас как своих клиентов, заказчиков по печам.